как вещает нам Павел Грудинин, рейтинг Путина рухнул до рекордно низкого уровня. И сегодня мы с вами поговорим, какой же реальный рейтинг Путина в России. Федеральные СМИ и местные газеты круглосуточно вещают о том, что в стране все стабильно, а наш лидер Владимир Владимирович Путин как никогда бодр, весел и популярен. Но так ли это на самом деле? Давайте проанализируем, из которых источников какой реальный народный рейтинг у Путина на данный момент. Что же говорят официальные данные? В России уже много лет работает Всероссийский центр исследования общественного мнения ВЦИОМ. Ежемесячно они проводят опросы населения с целью узнать о настроениях в стране, как люди относятся к тем или иным политикам. По последним данным, Владимиру Путину доверяют 64% россиян. Но есть большое но. Стоит отметить, что ВЦИОМ полностью подвластна организации, и верить их данным все равно, что верить ЦИКу в результатам выборов. И даже несмотря на сомнительный источник данных, тот же ВЦИОМ в начале этого года говорил о 85 доверяющих Путину россиян. То есть даже по официальным данным доверие к президенту за этот год снизилось сразу на 20%. А это очень существенно для политика мирового уровня. Но как обстоит дело вообще на самом деле? Давайте обратимся к независимым источникам. К примеру, данным компании Левада-Центр. Напомним, российским СМИ официально запрещено использовать данные опросов этой компании на политические темы. В то же время большая часть экспертов уверяет, что именно эти данные ближе всего к реальным. Итак, 1 января 2019 года, по данным Левада-Центра, рейтинг Владимира Путина в народе составляет всего 39%. Падение доверия к президенту также составило около 20% за год. Также тут стоит сделать поправку на тех граждан, кто по старинке боится заговоров и отвечает незнакомым интервьюерам, что полностью доверяют Путину. Ведь по мнению некоторых людей, особенно в возрасте, лучше перестраховаться и плыть по течению, как оно и есть. Но мы какой делаем с вами вывод? Всего чуть больше трети населения доверяют Путину. Почему же так сильно упало доверие? Об этом вы можете посмотреть все мои предыдущие ролики от Павла Грудинина, он там все четко поясняет. Также мы сделаем небольшой вывод. Тут все очевидно. Оглянитесь вокруг и посмотрите в окно. Вы видите процветающую страну и счастливых самодостаточных жителей. Пропиаренная история с Крымом, с Крымским мостом, когда народ находился в эйфории и боготворил президента, уже закончилась. Народ понимает, что хотя Крым теперь и российский, но лучше жить совсем не стало, а скорее наоборот. Поэтому все больше людей задаются разными вопросами. Конечно, сильно подкосила власть и пенсионную реформу. Просто так взять и поднять пенсионный возраст сразу на 5 лет в условиях экономического упадка и нищеты. Банальное издевательство над простым народом. Кто до пенсии доживет-то? Спрашивают люди на улице. После объявления о пенсионной реформе все надеялись только на Путина. Все ждали, что он как рыцарь на белом коне придет и поддержит пенсионный закон. Ведь он обещал, что при нем пенсионный возраст поднимать никогда не будут. Но Путин решил не сдержать своих обещаний. И кто же может поддерживать нашего лидера, когда он творит такое беззаконие? Интересно, что есть данные о том, что Путина и нынешнюю власть не поддерживают даже те, кто должен в первую очередь это делать. Полиция, Росгвардия, местные власти. Публично они готовы поддержать любую идею сверху. Но в кулуарах все больше разговоров противоположного курса. Складывается ощущение, что Путина сейчас поддерживают только пенсионеры, получающие информацию о политической и экономической обстановке из телевизора. Уважаемый зритель, и вам такой же вопрос. Кому вы больше доверяете? Владимиру Путину или Павлу Грудинину? Обязательно напишите в комментариях свое мнение для понимания общей картинки. Потому что уже становится даже бабулькам не смешно. У меня соседки-пенсионерки начинают что-то подозревать. Всю жизнь он обещает красивую жизнь, рассказывает о том, как все у нас хорошо. А ведь достаточно выглянуть в окно и посмотреть на людей. Народ нищает, пенсионеры как сидели на лавочках, так и сидят, так как больше ничего себе позволить не могут. Конец стабильности Путина. Оппонент президента РФ Грудинин поведал резонансную информацию. Ключевой оппонент Владимира Путина рассказал о реальном положении дел российского лидера. Он сообщил, что в РФ существует много проблем, которые способны пошатнуть стабильность Путина. В Российской Федерации часто говорят о проблемах, которые напрямую связаны
проблемы с экономикой и политикой. На это обратил внимание один из главных оппонентов Владимира Путина, Павел Грудинин. Он рассказал о том, что реально в данный момент происходит внутри российского общества и чем это обернется для действующего президента РФ. В данный момент внутри страны просто категорически необходимы грамотные управленцы, которые думают о развитии страны, а не о своих карманах. У России есть огромный потенциал, но он расходится по рукам определенного круга лиц, а не всего народа. Однако чем больше народ обирают и обижают, тем сильнее он восстанет и обрушит ненависть на обидчика. Безусловно, Путин и его команда могут отнять у нищих самое последнее, чтобы удержать свою стабильность за счет обессиленного голодного народа. Грудинин также подчеркнул, что если Путин пойдет на подобное, это создаст все условия для рассадника экстремизма. Таким образом, страна либо останется коррумпированной, или рано или поздно развалится, либо же за счет бедняков будет кое-как выживать, продержавшись чуть больше. К такому мнению приходят некоторые политики из РФ тоже. Критиковать Путина в России вообще не принято. Более того, в среде политиков это считается чем-то зазорным и может быть даже опасно. Но ведь только в споре рождается истина, правда? Каким бы великим человеком не был Владимир Владимирович, у него тоже есть косяки и ошибки. Но если ему на них не указывать, то будет ли стране от этого лучше? Точно нет. При этом мы не говорим, что это нужно делать в той форме, в которой критикуют президента Алексея Навального. Нет, споры с Путиным, пусть и заочные, должны быть корректными, как и вообще любые диалоги в мире. Быть несогласным с человеком и откровенно хамить ему разные понятия. Хорошо, что это понимает Павел Грудинин. На одной встрече с избирателями глава совхоза имени Ленина завел разговор о действующем президенте. Итак, слова Павла Грудинина. Что мы делаем, когда даем поручения своим рабочим, а они его не выполняют? Все правильно вы думаете, мы их увольняем. А почему, когда президент дал определенные распоряжения правительству уменьшить налоги, побороть коррупцию, помочь бизнесу развиваться, а ни одно благое поручение Путина не было выполнено? Что же он должен сделать с правительством? Вот у меня и разрыв сознания. Даже в таких делах в нашей стране есть четкое разделение на элиту и простых людей. Почему меня за грубую ошибку на работе серьезно оштрафуют или вообще с нее выгонят, а, например, Мутко ничего не сделают? Становится обидно. А президент еще и говорит, что правительство в целом справляется со своими обязанностями. Я считаю, что если ты дал указание повысить врачам зарплату, добиваться этого нужно не путем их увольнения. Все майские обещания, которые так активно обсуждали 6 лет назад, они не выполнены. Кроме того, может быть, внешнеполитических. А сейчас мы с вами поговорим, что же все-таки было выполнено, а что нет. Что обещали народу Путин, Медведев и Единая Россия 7 лет назад. На данный момент жизнь хуже, чем 6 лет назад, и мы с вами это знаем. У нас в стране принцип формирования министерств не по профессиональным качествам, а по личной преданности. Такой подход должен быть уничтожен. Кумовство – большая проблема всей России и ее верхушек. Стоит одному человеку выбиться на хорошую должность, и он потащит на свою работу всех – сестер, братьев, сватьев, собаку знакомого и попугая товарища из армии. Увы, но это так. Где 3 триллиона, которые за последние годы наша страна получила с продажи нефти? А в борьбе с коррупцией, о которой так много говорят, победила коррупция. Я считаю, что кто бы ни был президентом, судить о нем нужно только по его делам. Красивое и мощное завершение речи от Павла Грудинина. Даже добавить нечего. Если вы с ним полностью согласны, то подписывайтесь на данный канал, чтобы быть в курсе всех новых событий.